Ребята, с нами Opel Astra G. Проблема такова. При движении по неровностям какие-то были скрипы, щелчки, треск какой-то непонятный. При вывороте руля на месте. Думали, это гранаты, внутренняя либо наружная. Когда заехали на эстакаду, начали проверять. И вот что увидели. Вот у нас подрамник идет и крепится к кузову с подушкой. И вот тут у нас трещина. И когда автомобиль двигается, то этот кусок металла трется об кузов. И из-за этого получается какие-то непонятные щелчки, треск и тому подобные звуки. Сейчас будем обваривать. Вот такие кусочки металла будем брать и приваривать к живому. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.